реставрация двигателя от шторма 150 157 джипа Так, сейчас мы будем вставлять э, лапку, новую вот, лапку, и полностью заводной механизм новый. Вот, сейчас буду показывать как ставлять. Дивите, а сейчас я забыла, как она называется, но там есть меточка. Сейчас вам покажу. Тут есть меточка, ось. Метка. Ставлю ее на, все, на свои посадочные места. И эта меточка должна давить на середину. А тут есть, вот, и стерня есть, ось тут. Она должна давить на середину. Именно на середину где-то. А где-то... Сейчас вам покажу примерное положение. Так вот. Да, так. Ось так я поставила. Вот, ну, дается там стелечка прямо на середину. Сейчас показывает, мы как ставить полумесяц. Вот, всю деталь. Но перед тем, как поставить, вы должны подавите у вас жевать, а втулка, не. Вот она тут стоит. Она у вас должна быть жива, чтобы она не ходила. У меня таких несколько, ну, но... да. Вот, вы поставили, и у вас должна метка быть От меточка, і вона должна так дивитися на неї. Зараз покажу, як натягати пружину. Ну, щоб натягнути пружину, фіксируйте отак отвертку, там часть, щоб не крутився. Это м -м -м, храповик, бо, щоб він не крутився. Натягуємо ось пружину пружина у нас. Вона добажна сісти сюди. Дивіться, пацану. Я нову ставлять не буду, потому що вона дуже-дуже туга. Я буду ставлять стару пружину. Ось вона ідентична, но... Нова дуже туда и на натянуть пустить. І, і це ось так поставив, воно должно отак виглядати. именно. Воно там в зацепі, надо буде момент схватити, Воно іменно так виглядає, По-другому воно так не поставиться. Ось так прикручуємо сейчас защитку. Сейчас. Вот. Вот это отсюда. Вот ну, затянує, я просто так накручу. Сейчас. О, вот, тогда вот так Вот так она будет. Мы сейчас прижмем Покажи, я прижму его и сразу. Девять, что так он выглядит. Все, все, сейчас поставлю крышку и покажу. Ты пара такая проблема. Сердцевинка этого What's yours, Josh?